Визима. Мы тут закупились, и я купила вот такой вот лаваш. Буду сейчас делать пиццу на сковородке из лаваша. Так, здесь вот такой лаваш. И еще, так, вот они вот такие вот сосисочки, колбаски, сырок. И мы будем делать пиццу. Вот такой вот прям толстенький лаваш. Сейчас я его с двух сторон обжарю, потом все намазюкаю. Все, и пицца будет готова. Вот так вот мы ее украсили. Сейчас сыр чуть-чуть расплавится, и все, можно будет кушать. Это одна, потом вторую и, наверное, третью сделаю. Сегодня 3 сделаю. Это им на двоих напополам детям, потом Паше и нам с мамой. Все, пицца готова одна. Сейчас мы ее разрежем, и дети ее поедят. Хотела сегодня убрать елку, но она теперь будет стоять до корейского Нового года. Это у нас 1 февраля, если я не ошибаюсь, в этом году корейский Новый год. Поэтому она, ну вот, будет еще стоять 2 недели. Сегодня не получается. На это надо побольше времени. Нужно было еще купить мне целлофан для камина. В этот раз я его хорошо замотаю в целлофан, и мне нужно будет его подвесить, потому что его сожрали мыши. Его сожрали мыши, так как я его неправильно, как сказать, упаковала и оставила на полу. Нужно было его подвесить. И вот эти вот кирпичи я заново все переделывала. Низ полностью новый заменила. И вот эти вот, как сказать, галтели, я не знаю, как они называются, снизу и сверху, вот я это все обновила. Мне Паша вот эти уголки все повырезал, а я все вот благополучно все это наклеила. За один вечер сделала новые кирпичи, старые полностью отодрала, потому что мыши прям изнутри, вот с этой стороны, все, вот прям такие дырки огромные были. Хорошо, что они каркас не сожрали, только низ еще был сожратый мышами. Так что вот, в этом году мне нужно будет его хорошо сохранить. Так что елочка еще постоит у нас 2 недельки. Блин, тут уже что попало. Туда бросили этот венок, сюда бросили мишуру. Уже все, Новый год прошел, и в связи с вот этими всеми событиями Новый год, он как не Новый год, блин, получился, да? То все до 7-го, до Рождества гуляют, кайфуют, отдыхают, а так как вот так произошло, и даже новогоднего праздника настроения и не было у нас. Декабрь у нас, в общем, удался. Мы много чего купили, поменяли. Мою спальню я наконец-то, вернее, нашу спальню я наконец-то обновила, текстиль, ковер долгожданный новый купила. В зале у нас тоже обновление, и чему радуюсь. Иду забрать Софиюшу. Она сегодня полдня побыла у мамы. Сейчас заберу, потом домой пойду. Заодно отнесу все контейнеры, которые собрались. В общем, мама меня подкармливает. Тут очень много всяких баночек, скляночек. В общем, она меня подкармливает, передает обеды мне на работу. И мамасита меня кормит. Как видите, снега-то уже нет. Ой, и фокуса нет, и снега нет. Ну, в общем, он к вечеру уже, можно сказать, растаял. Ой, а вот здесь фонарь тоже перегорел. Как и у нас, возле дома нету света. И лампочки никто не хочет менять. Ну вот, в общем, видите, снега, видите, в темноте, да, видите, снега практически не осталось вообще. Ну вот в некоторых местах чуть-чуть он лежит. Все, домой прошла. Угу. Ездили с мамой в светофор, и кое-что еще я себе купила. Там есть бутик
для маникюра все. Смотри, Софиюша, какую огромную маршмеллоу. Да, это маршмеллоу, правильно я говорю? Да, маршмеллоу это. Ты правильно говоришь. Какая пачка огромная. В общем, сейчас распакую, покажу вам, что мы здесь взяли. Вот этот пакет у меня вместе с маршмеллоу всего лишь 5300 тенге вышло. 5387 тенге. Вот это кофе в магазине около 3000 стоит. А в светофоре она стоила 1400 с копейками. Якобс. Кофе 1437 тенге. Так, вот она моя покупка сегодняшняя. Вот такие вот шоколадки я взяла. Получается, одна шоколадка 75 тенге. Такой вот гель для душа. Все его брали. И я тоже решила взять, попробовать. Вот это мыло. Тоже там дешевле, чем в обычных магазинах. Потом вот этот вот скраб для тела. Клубнику взяла. Тоже дешевле, чем во всех магазинах. Так он стоит где-то 800-900, а здесь он всего лишь 400 с чем-то стоил. Черное мыло, все его прям хвалят, поэтому я его тоже взяла. Вот такие вот вкусняшки, червячки, маршмеллоу и горошек. Горошек тоже сказали, здесь хороший. Кофе. А так бы, конечно, в обычном магазине мы бы отдали, ну, около 10, может быть, 9 тысяч. Ну, чуть дороже, потому что одно кофе сколько стоит. Скраб какой дешевый. На 800 тенге. Там можно 2 купить. Представляете? Ну, цены вообще, в принципе, нормальные. Ну, и в этот раз завоз был. Для работы показываю, что купила. Взяла себе вот такие вот очки. Широкие. 3 лака. Черную краску, гель, краска, пилочки и наклейки. Новогодние взяла, ну, если что, останется на следующий год, потому что, когда они нужны, их нету. И вот такие вот еще наклеечки тоже. Болгарка. Еще были вот такие чуть поменьше, но они, блин, не защитят. Болгарка 100%. Знаешь, всего лишь 800 тенге стоит, представляешь? А мы маленький пакетик за 700 тенге покупаем. Маршмеллоу. Смотри. Давай. Ой, это прикольно. Я как будто это водолаз. Нырять собралась. Чё? Потеет. Чувствую, все потеет. Вон, видели? У тебя же есть не замерзайка? Нет у меня. Что такое? Побрызгай ты их и все, блин, что ты было. Ой, капец. Точно болгаркой буду работать? Черепашка низ. Ногти спилил, одел, спилил, а потом снял, и все. Тебе же не обязательно все время. Ну да, я ей говорю, когда спиливаешь, потому что вот эта пыль вся в глаза летит, и не очень приятно.